Вот еще показываю кусочек старого города, потому что скоро будет пляж. И будут не такие маленькие лодочки там, а катера гонять туристами. Мне муж сказал, будь там осторожна с этими съемками с телефоном. Нападут, заберут. Надеюсь, не забьют. О, нет. Это они должны быть осторожными со мной. Не будем переворачивать роли. Когда я жила в Питере, мама по телефону меня спросила: мамы же, они беспокоятся за своих детей. Она меня спросила: Оля, там тебя никто не обижает. А я так сильно задумалась, почему-то меня это даже удивило, видимо. И я, знаете, как я ответила? Не, мама, я никого не обижаю. Вот. Показываю это практически долго, потому что это такой приятный момент вот с корабликами. Здесь есть разные места, и все они, конечно, не похожи ни один на другой. Один на другой не похожи, говоря по-русски. Рыночек заканчивается, скоро покажется пляж. Вот его мы будем снимать отдельно.